Привет, меня зовут Арсений, а ты на канале Игроман. И сегодня будет обзор на, пожалуй, самую футуристичную клавиатуру, которую я когда-либо видел. Это клавиатура от компании Cougar. Cougar Attack X3 RGB. Поехали! Компания Cougar появилась в Германии, но, к нашему счастью, у нас есть и российское подразделение этой компании, которое обеспечивает поддержку русскоязычных пользователей. В самом начале видео я назвал эту клавиатуру футуристичной, то есть клавиатура будущего. И что для вас клавиатура будущего? Напишите в комментариях, но лично для меня это классный дизайн, крутые материалы, качественная сборка, крутые переключатели и, скорее всего, долговечность. Вот что я считаю настоящей клавиатурой будущего. И скажу вам более того, что все эти показатели есть у этой клавиатуры. Что касается дизайна, лично мне эта клавиатура напоминает некоторый космический шаттл за счет своих срезанных углов по краям клавиатуры. Если же говорить о размерах этой клавиатуры, то они тут предельно стандартные. Ну, сравним опять же с тетрадкой, которую мы брали в прошлом видео, из прошлого обзора. И по длине получается, что эта клавиатура равна двум тетрадям, положенным вдоль. А по толщине равна вот такой вот обычной тетради. То есть размеры вполне себе стандартные, и даже на небольшом рабочем столе, например, таком как у меня сейчас, эта клавиатура помещается без всяких проблем. Материалы, из которых сделана эта клавиатура, по моему мнению, заслуживают отдельного внимания, ведь за счет того, что клавиатура сделана из алюминия, который достаточно легкий, и пластмассы, эта клавиатура не только надежная, но и, как уже было сказано ранее, легкая. То есть, если вы любите путешествовать или просто возьмете на какой-нибудь LAN-финал эту клавиатуру, то вам не составит никакого труда ее транспортировка. Алюминий достаточно приятный, и при этом всем он на руку играет под свет, ведь сам по себе алюминий неплохо отполирован и тем самым здорово отражает свет, что усиливает эффект подсветки. Ну и подводя итог, сам по себе дизайн красивый и практичный. Как я и говорил ранее, для меня клавиатура будущего — это крутые игровые переключатели. В этой клавиатуре стоят Cherry MX Brown, которые намного тише тех же самых Cherry MX Blue или же Cherry MX Red. Это некая такая золотая середина. Но как звучат эти переключатели, вы можете послушать прямо сейчас. По техническим характеристикам у этих переключателей, а именно Cherry MX Brown, больше сила нажатия, но если честно, даже при долговременной игре и печатании я не заметил разницы. Наоборот, эти переключатели мне показались достаточно тихими и при этом с классным щелчком и отдачей. И могу привести обычный пример из жизни по поводу переключателей на этой клавиатуре. Когда я печатал или играл на другой клавиатуре с красными или синими свитчами, родители и мои близкие, конечно же, слышали, как работает эта клавиатура, но после того, как я поменял клавиатуру на Cougar Attack X3 RGB, претензии в мою сторону по поводу звука прекратились полностью. Именно поэтому я считаю эту клавиатуру одной из самых тихих и удобных, по моему мнению. Раскладка этой клавиатуры для многих покажется неоднозначной, хоть и Shift у нее длинный, но Enter, к сожалению, одноэтажный. Лично мне пришлось привыкать, но 3 дня не такой уж и большой срок для привыкания к этой раскладке. К тому же F-ки немножко смещены влево, что вызывает некий дискомфорт. Но тем не менее я переучился и более того научился быстро печатать на этой клавиатуре вслепую всего лишь за 3-4 дня. Подсветка и софт этой клавиатуры точно так же на уровне. Здесь уже есть 9 предустановленных режимов подсветки этой клавиатуры, которые вы точно так же сможете настроить или полностью перенастроить в приложении на компьютере. С помощью этого приложения или софта на компьютере вы сможете настроить не только подсветку клавиатуры и ее возможности, вы также сможете переназначить клавиши и настроить частоту опроса этой клавиатуры. Задняя сторона этой клавиатуры точно так же хороша. Ни при каких обстоятельствах, ваших потных катках и баталиях эта клавиатура не будет скользить по столу, ведь сзади у нее снизу 2 прорезиненные ножки и сверху 2 прорезиненные ножки. В сумме эти 4 прорезиненных ножки достаточно здорово удерживают эту клавиатуру на столе. При даже самых крутых нажатиях и движениях эта клавиатура не сдвинется с места. Наверняка вы сейчас скажете, что если эта клавиатура космическая, то и стоит она баснословных космических денег. На что я вам скажу одно очень простое слово: нет. Эта клавиатура стоит дешевле, чем ее конкуренты. Берем тех же самых HyperX Alloy FPS или же Corsair Strafe RGB на тех же самых коричневых Cherry MX свитчах. Corsair Strafe RGB стоит около 12-13 тысяч рублей,
рублей, ну а HyperX Alloy FPS стоит 9-10 тысяч рублей в разных магазинах. Эта клавиатура в данный момент по ссылке в описании стоит 7990, но при вводе моего промокода, который будет действовать 2 недели, вы сможете получить скидку 15% не только на эту клавиатуру, но и на абсолютно все девайсы от компании Cougar. Это и мышки, и коврики, и игровые клавиатуры, и даже игровое кресло, которое точно так же вы сможете найти по ссылочке в описании. Еще раз, у вас есть промокод IGROM15, который дает скидку 15% на абсолютно все девайсы по ссылочке в описании на 2 недели, поэтому спешите и закупайтесь. Из минусов этой клавиатуры здесь можно выделить лишь кабель, который достаточно толстый, но при этом всем хоть кабель и толстый, зато он прекрасно принимает форму, которую вы его зададите, и если вы не хотите, чтобы ваш кабель торчал или где-то висел, вы просто его загибаете и также просто разгибаете, и этот кабель в любом случае будет хранить ту форму, которую вы ему зададите. Подводя итог, я все так же убежден, что эта клавиатура действительно клавиатура будущего. Да, у нее не самая идеальная раскладка, хотя для кого-то раскладка является вообще вкусовщиной. Да, у нее толстый провод, но при этом всем ее стоимость, ее материалы, ее переключатели полностью перекрывают те минусы, которые были названы ранее. Подводя итог этого видео, я все так же убежден, что эта клавиатура является клавиатурой будущего. Да, у нее есть несколько недочетов, а именно эта раскладка, но к ней, кстати, привык, и сейчас она не доставляет мне никакого дискомфорта. И толстый кабель, но тем не менее, который хорошо гнется, его можно аккуратно спрятать, и он не будет вам мусорить глаза. К тому же стоимость этой клавиатуры с промокодом IGROM15, который дает 15% скидку на абсолютно все девайсы в магазине Cougar по ссылочке в описании, неплохой бонус и весомый повод, чтобы купить эту клавиатуру прямо сейчас. Также хотелось бы сказать огромное спасибо за ваш просмотр, лайк и подписку. А если вы еще не знаете, что это за канал, то здесь выходят разные обзоры на игровые девайсы и сборки компьютеров, и все, что связано вообще с компьютерами и игровыми девайсами в целом. В общем, всего тебе самого наилучшего. Меня по-прежнему зовут Арсений, а ты был на канале Игроман. Всем удачи, всего вам самого наилучшего и всем до скорых встреч. Пока-пока!